Хотите стать более успешными в общении? Хотите узнать, как правильно разговаривать с людьми, научиться осознавать их желания, намерения, отслеживать моменты, когда вами пытаются манипулировать? Тогда это видео вам подходит. Всем привет! Вы на канале Психология без фанатизма, а значит с вами я, Фомин Никита, и мой несменный соведущий Мистер Спич. Тема «Как разбираться в людях», часть 2. О чем видео? Ребят, я часто слышу от людей, знаете, я совсем не умею разбираться в людях, не умею общаться с ними и не могу быть для них интересным. Конечно, есть индивиды, которые одарены эмпатией и хорошо общаются просто по своей природе. Но даже если вы не в их числе, есть хорошая новость. Любой навык можно развить. В этом ролике я научу вас разбираться в людях в зависимости от их ведущей модальности. То есть по основному каналу восприятия мира. Ладно, сейчас все сами поймете. Так, ребят, вы не в киношку пришли, вы на блоге, где мы меняем наши жизни. Поэтому откладываем попкорн и чипсы и погнали разбираться. Психологических школ, которые разбирают человека, достаточно много. Лично мне близки ключевые концепции НЛП. На них я и буду опираться в этом видео. Согласно НЛП, люди делятся на 4 типа, в зависимости от того, какой канал восприятия мира им ближе. Первое. Визуалы. Люди, в основном воспринимающие мир через зрительный контакт. У них развито образное мышление. Второе. Аудиалы. Такие люди, которые хорошо воспринимают звуки. Третье. Кинестеты. У них очень развито обоняние, осязание. Они все такие, знаете, через эмоции, через ощущения. И четвертый, заключительный тип – это дигиталы. Люди, которые хорошо воспринимают символы, логику, различные системы. Так, психолог, давай уточним. К примеру, возьмем грудь. Визуалу будет приятно на нее смотреть. Аудиалу про грудь будет приятно говорить и слушать. Кинестету будет приятно эту грудь трогать, а дигиталу, тем, которые любят символы, тогда что? А дигиталу будет прикольно, засыпая вместо овец, пересчитывать груди. Раз грудь, два грудь, три грудь. Уснул. Слегка, конечно, извращенное понимание у тебя, мистер Спич, но в целом верно. Основная модальность человека будет проявляться даже в его речи. Визуал часто будет говорить: «Я вижу, что ты имеешь в виду. Посмотри на это с другой стороны, мне ясно». Аудиал будет говорить: «Я слышу тебя, это звучит хорошо». Кинестетик будет говорить: «Я чувствую, что что-то идет не так, это меня трогает». Дигитал будет говорить что-то типа: «Логично, надо все проанализировать, надо взвесить». Также по внешнему виду сильно заметно, кто есть кто. Визуал весь такой модный, у него одежда такая яркая, броская, выделяющаяся. Ему пофиг на комфорт. Аудиалам важно, чтобы бренд был на слуху. Кинестетам, чтобы удобно было, чтобы комфортно было, чтобы телу мягенько. Дигиталам, чтобы эта одежда была со скидкой, недорого стоила и выглядела классно, сердито и была очень ноской и долговечной. А кто я такой? Мне все это важно. Ты, мистер Спич, гармонично развитая личность. Но такое бывает очень редко. Конечно, человек сложная машина, и в каждом из нас есть все эти модальности. Но, как правило, одна или две явно перевешивают другие. Я часто проводил тест, когда вел лекции. Говорил, какого размера овчарка. Вы тоже ответьте, не раздумывая, быстро. Какого размера овчарка? И вот среди ответов очень много было такого, что люди говорили: овчарка, она вот такая, и показывали руками ее размер. Соответственно, я делал вывод, что неоднозначный, но очень важно подтверждающий, что это человек-визуал, потому что он все мерит визуальными понятиями, он все мерит жестами, ему проще ориентироваться в пространстве, он это пространство показывает прямо своим телом. А были люди, которые вообще без всякой паники просто говорили: овчарка, она 56 сантиметров в холке. Я такой: чё в холке 50 сантиметров, как это все перевести? Потому что я визуал и кинестет. Для меня это вообще, вот эта информация очень сложно укладывается в голове. 56 сантиметров, как это считать? А еще однажды мне ребята отвечали так: овчарка, она примерно 45 килограмм.
Твою мать, как вообще понять, вообще равен ли 1 килограмм человека 1 килограмму собаки? У меня вообще в голове полная несостыковка, я никогда не мог это понять. И, соответственно, конечно, ребят, вот вы уже начинаете понимать, зачем очень важно различать вот эти модальности в человеке для лучшего взаимопонимания друг друга, для того, чтобы при разговоре, при том, когда мы обменивались второй сигнальной системой, когда мы обменивались речью, у нас проходила потеря информации наших смыслов минимально. Завелся чуть-чуть. Ребят, кстати, второй тип человека, который овчарку описывает сантиметрами или килограммами, пожалуйста, угадайте, кто это, что это за тип человека по НЛП, и напишите мне в комментариях. Кто правильно ответит, все, я дам тому консультацию бесплатную со скидкой. Как вы любите? Бесплатную со скидкой. Я всех собрал, все группы людей собрал. НЛП, ребята, НЛП. Ну, конечно же, не означает, что если у нас какая-то одна модальность выпирает, является ведущей, что мы вот прямо другими вообще в жизни не пользуемся. Там, что если мы условно там кинестеты, то при этом мы слепы, там, что мы вообще ничего не видим, да, и не умеем сложить 2 плюс 2. Нет, конечно. Но выходит так, что все-таки одна модальность нам ближе, и она будет превалировать, будет доминировать над другими. Теперь надо понять, как это использовать для того, чтобы лучше разбираться в людях и лучше с ними взаимодействовать. Определите предпочитаемую систему собеседника. Обратите внимание на его слова, мы уже рассматривали, да, что если аудиал, он будет говорить, я вас слышу, визуал, там, не видно, когда будет в будущем, там, ну или так далее. Обратите внимание на внешний вид, те детали, которые для него важны во время разговора и вообще по жизни. И общайтесь с ним в той модальности, которая ему ближе. Приведу сейчас классический пример. Вы классно разбираетесь в машинах, и вам надо порекомендовать какую-то марку приятелю. Но человека же еще нужно убедить, ему не интересно, что вы 50 тысяч лет до этого этим занимались. Он сам еще должен не кочевряжиться с этой информацией, он сам должен ее еще легко принять. Поэтому нужно говорить ему эту информацию в его модальности. Вот вы точно знаете, что марка машины, ну, допустим, там, Андрюха, какая машина бывает? Toyota, она очень классная. И вы вот начинаете ему объяснять. Вы знаете, что он визуал. Вы говорите, посмотри, какая классная модель. Смотри, она черная, но при этом, когда свет падает, там цвет еще чуть-чуть меняется. Она становится такой. Посмотри, какие классные крылья, там, какие красные колеса, какой классный дизайн у этой машины. Все на визуально. Вы будете обязаны просто делать упор на визуальное восприятие автомобиля. Говорите ему о том, как вы будете классно выглядеть, как вы будете престижно выглядеть, когда вы будете ехать в этом автомобиле. И ему проще будет принять информацию от вас, и проще будет принять вашу позицию и быть более расположенным к этой марке машины. И если мы взаимодействуем с аудиалом, аудиалу нужно говорить, послушай, как классно у нее работает мотор, смотри, как классно и как очень так интеллигентно и очень фирменно у нее звучат двери, когда они закрываются. Послушай, какая у нее классная музыкальная система внутри машины, какие у нее классные, какая аудиосистема, какие классные колонки. Ему нужно напирать, получается, помимо прочего, выделять именно аудиальные составляющие автомобиля. Если вы хотите убедить кинестета, там тоже нужно в основном выделять, что это очень удобно тебе будет сидеть в этой машине. Смотри, какие классные сиденья, как классно посажен руль, его можно поднимать, опускать, какие классные материалы здесь используются. Если вы работаете, конечно же, с дигиталом, вот тогда нужно говорить, что это последняя модель. Ну, нужно приводить статистику, нужно приводить ему цифровую аргументацию. Нужно говорить, что это последняя модель, она выиграла все конкурсы, она набирает 100 километров за 3 секунды, что очень сильно лучше по сравнению с другими марками. Нужно говорить, что в этот момент на эту машину мы можем дать вам скидку и так далее. Приводить, ну, вот такие, получается, статистические классные какие-то фишки, бонусы, и тогда ему будет легче, я повторяюсь, легче будет сделать так, чтобы он расположился к этому автомобилю. Часто продавцы и часто люди не понимают вот то, что в нас существуют разные модальности. Они начинают разговаривать с людьми на том языке, на языке той модальности, которым удобно им, но это не работает. Вот, к примеру, я визуал, и чтобы мне объяснить улицу, мне нужно говорить, вот пойдешь вот туда,
прям потом там увидишь надпись «Женская парфюмерия», и потом свернешь налево, увидишь светофор, и от него еще там мужик еще стоит, рекламу раздает. Вот дальше у него спросишь, он подскажет, как пройти. Все для меня нормально, я картинку представил, пошел. А когда кто-то мне начинает говорить: сейчас пойдешь 360 градусов на северо-восток, потом на запад повернешь, потом посмотри наверх, найди большую медведицу, от нее сделай луч радиусом в 348 миллиметров. Все, я поплыл, я вообще этого не понимаю. Поэтому, ребята, еще раз говорю, не старайтесь говорить с человеком на языке вашей модальности, а старайтесь понять, как ему проще, как ему ближе воспринять информацию, подстраивайтесь под него и перекодифицируете ту информацию, переведите ее на его модальность и вот в таком, в хорошем, в упакованном, удобном для него виде как раз преподносите ему, тогда у вас будет 100%, ну не 100, конечно, но максимально плотное понимание, взаимопонимание друг друга. Ребят, проработали классную тему, как разбираться в людях. Напомню, что для этого нужно понять, кто они: визуалы, аудиалы, кинестеты и дигиталы, и разговаривать с ними на модальности, которые удобно им. А кто хочет разобраться в данной теме поглубже, заходите на мой Boosty, там есть дополнительный контент по этой теме, ну и, конечно, по многим другим полезным темам. Народ, пишите свои комменты, что вы думаете об этом видео, пишите сюда на YouTube, пишите в телегу, давайте разбираться вместе, нам очень важно ваше мнение. Все, ребят, чао, это была «Психология без фанатизма», залетайте еще, мы вас ждем, а пока подписывайтесь и пальцы вверх!